Я попала в лес. И за мной гнался мужчина. Но ты не выходила из дома. Рейн, приступы становятся все острее с каждым новым отказом от таблеток. Я действительно хочу поправиться. Очень хочу. Ты на свои вопросы ответила? Возможно ли это? Я Калеб. Реагирует ли кто-то еще? Жду не дождусь, когда ты вернешься в класс, Рейн. Осторожно. Не дай бог Кэрри включит и все. Все считают меня ненормальной. Я не такой, как все, ты не такая. Почему мы должны за это извиняться? Может ли такое быть? Когда ты познакомишь меня с Калебом? Не уверена, что он реален. Мне нравится проводить с ним время. Все нормально. Ты Рейн и боишься дождя? Он может стать триггером. Вы это слышали? Что? Девочку в соседнем доме. Она звала на помощь. У тебя просто разыгралось воображение. Что делать будем? Она похитила девочку и держит ее на чердаке. Надо попасть внутрь. Рейн? Что с тобой? Вы должны положить ее в больницу. Она только того и ждет, чтобы ты упек меня в дурдом. Привет, милая. А не может быть, что ты таким образом проецируешь собственный страх? А если бы там была я? Дело не в тебе. Дело не в тебе. Калиба не существует. Отстаньте! Но ты больна. Я — это не только моя болезнь. Она нереальна. Возможно ли это? Девушка, которая боялась дождя.